Московская международная книжная ярмарка крупнейшая в нашей стране. На выставке проходит огромное количество встреч с авторами и издателями. На одной из площадок состоялась презентация романа Виктора Ремезова «Воля вольная», которую вела Татьяна Соловьева, литературный критик, заместитель главного редактора журнала «Юность», продюсер издательства «Альпина Проза». Представляем небольшой фрагмент этой презентации, после завершения которой я попросил Виктора ответить на несколько вопросов. Смотрите во второй части нашего сюжета интервью с ним. Дорогие друзья, уважаемые гости ярмарки, мы рады вас приветствовать на встрече с Виктором Ремезовым, который представляет новое издание своего романа «Воля вольная». Естественно, информационный повод у нас выход этого романа, но если у вас будут вопросы, которые касаются и этого романа, и романа «Вечная мерзлота», и, может быть, каких-то других текстов, которые вы читали, Виктора, я думаю, что он с радостью и на них тоже ответит. И вообще я призываю вас как-то быть более активными, не стесняться, дать мне знать, если вы захотите задать какой-то вопрос, я обязательно подойду к вам, передам микрофон, и вы сможете это сделать. Микрофон нужен для того, чтобы на трансляции, которую ведется в сети ВКонтакте, все было слышно, чтобы было понятно, на какой вопрос отвечает автор. Вот. Эта книга «Воля вольная», роман, который издан сейчас, переиздан в издательстве «Альпина Проза». Мы очень рады, что мы начали сотрудничать с Виктором, что мы издали и «Вечную мерзлоту», и «Волю вольную», и сразу же уже такой приоткроем завесу тайны. Через месяц примерно выйдет новая книга, сборник повестей и рассказов «Одинокое странствие накануне зимы». В общем, мы очень рассчитываем на то, что она действительно выйдет скоро, и призываем вас следить за анонсами на нашем сайте, в наших соцсетях, в разных интернет-магазинах, и не только интернет, к которому вы привыкли. Книга появится в этой же серии, что и «Воля вольная». Ну, а теперь, собственно, давайте перейдем к разговору об этом романе. Скажите, пожалуйста, Виктор, все отмечают настолько детальное знание дальневосточных реалий, настолько мощное правдоподобие, которое очень ценится как раз в литературе, в художественной прозе, когда действительно логика текста, она продиктована не только логикой жизни, но и логикой самого романа именно. Откуда вы знаете так хорошо именно Дальний Восток? Вы же не оттуда, вы же не изначально как-то не местный. Я очень люблю Дальний Восток, очень много там бывал. Очень много бывал на сплавах, по рекам, на охотах, рыбалках. Очень люблю эти места. Там такая очень неброская природа с небольшим, с такой, как бы не яркой растительности, и это мне ужасно симпатично. При этом очень богатая природа, понятно, что и лосось, и медведи. Однажды мы сплавлялись и насчитали, видели 96 медведей за 11 дней сплава. Ого! Правда. Вот. Не страшно же. Не надо к нему близко подходить. Вот. И там у меня много друзей, соответственно. Я довольно хорошо знаю эту жизнь, как мне кажется. И вот, поэтому сюжет получился на тех реалиях, но сюжет «Воли вольной», он такой, кто-то правильно назвал его романом притчей, потому что он подходит для любых других территорий. И я впоследствии, пусть так роман вышел, из разных мест мне рассказывали разные истории, сущностно очень похожие. То есть, в общем-то, этот роман, конечно, не про рыбаков и не про охотников, просто их много очень на страницах.
Ну, вот очень важную вещь вы сказали, что вам рассказали множество историй, которые сущностно похожи. А что стало импульсом к этому роману? Тоже какая-то реальная история? Или все-таки сюжет полностью вымышлен, а дальше уже на него нарощены знания реалий? Импульсом стало какое-то глубокое, глубочайшее мое персональное сожаление о том, что у нас все так по-дурацки устроено. Сожаление о том, что мы имеем прекраснейшую, разнообразнейшую природу, богатейшее немыслимо, и такое дурацкое устройство жизни. Дурацкое устройство жизни. Вот, собственно, об этом роман и есть. Вот. Но ведь как-то вот я сейчас слушаю, я понимаю, что если бы я не читала роман, мне бы показалось, что он прям совсем унылый и пессимистичный, а ведь это не так. Нет. Вот, то есть вы все-таки поясните для тех, кто не читал, что это, да, все должно быть медленно и неправильно, чтобы не смог загордиться человек, как говорил Венечка Ерофеев, но ведь свет-то там в конце брежет. Ну, я всегда пытаюсь не забывать о том, что пытаюсь как бы следовать картинке жизни. Жизнь не бывает мрачной и унылой, бывает, но как-то кратковременно, наверное. А когда ты описываешь события, которые происходят в целом районе большом, то понятно, что где-то уныло и мрачно, а где-то и пьют и гуляют. То есть вы оптимист? Или охотятся, например, и общаются с природой. И это прекрасно. То есть вы оптимист? Я? Да. Осторожный оптимист. Не знаю. Понятно. Хорошо. А расскажите, пожалуйста, я вот читала... Но не пессимист. Нет. Вот. Уже это радует. Но это на самом деле чувствуется по всем текстам и по вечной мерзлоте. Очень тяжелая тема, которая на самом деле роман на очень тяжелую тему, который утверждает такую силу жизни и любовь к ней, что это невозможно, будучи пессимистом, написать такой текст. Собственно, «Воля вольная» тоже такой же роман. Расскажите, пожалуйста, я читала в одном из интервью, мне очень понравилась эта история, мне просто хочется, чтобы вы поделились и с собравшимися, что за случай с реквиемом Моцарта, который вошел в этот роман. Это же вот как раз один из реальных случаев, насколько я понимаю, переработан в художественной манере. Ну да, в романе есть такая сцена. Ну вот поскольку он такой притчевый, то, наверное, это стилистически допустимо. Там мужики в зимовье на Дальнем Востоке слушают реквием Моцарта. Причем один из них его поет. И когда люди читают, вот ни у кого не возникло каких-то фи по этому поводу. В общем, все прочитали, все, и никто не сказал, что так не может быть. Вот. А что касается, вы знаете, это вот когда бы вы знали, из какого ссора, да, растут стихи, не ведая стыда. То есть случай, который был со мной лично, он, совсем не похож. Просто однажды я путешествовал один по Байкалу, такой делал маршрут примерно в 1000 километров на надувной лодке большой с мотором. И в тот день мне надо было пересечь Байкал. Был шторм, такой не очень сильный, но шторм все-таки. И я пересек Байкал, там примерно было километров, может быть, 55. И шел дождь. Кроме ветра был еще дождь. Как-то все так. И когда я подходил к берегу, то, знаете, был такой накат сильный, большие волны. И трудно было зачалиться. Вот. А главное, что совершенно, все мокрое, все промокшее. И я еще шел вдоль берега, думал, где бы мне поставить палатку. И вдруг увидел тропинку вглубь леса. И подумал, что это может быть зимовье. И вот я причалил. Каким-то чудом совершенно лодку мне полностью волной выбросило на берег. И дальше я пошел по этой тропинке, поднялся, там действительно было зимовье. Такое текло оно, дождь продолжал идти.
Вот, я перетаскал какие необходимые мне вещи в это зимовье, понял, что оно течет, все внутри течет. Я поставил тент внутри зимовья. Понимаете, да, тент внутри зимовья, там надо мной перестало течь. Значит, какими-то трудами невероятными затопил печку там. Выпил немножко виски, совсем чуть-чуть, одному нельзя выпивать сильно. А у меня с собой музыка, я всегда с собой вожу классическую музыку, ну так, в общем, как это называется, такие две колоночки маленькие, да, и в общем. И вот я поставил себе Моцарта, Реквием, почему-то. И это было какое-то невероятное впечатление. Вот сейчас очень много шума, очень много людей, и весь этот рассказ, он как-то тонет во всем этом. А там, представляете, никого, за сотни километров никого, идет дождь, зимовье, которое текло, но не течет, ну и так далее. В общем, какое-то впечатление невероятное для меня было. И, ну, в общем, когда пишешь, откуда-то появляются какие-то подсказки, ну, так и получилось. Спасибо. Скажите, пожалуйста, когда вы начали писать прозу, ощущать себя писателем? И ну, смежный с этим вопрос, дает ли что-то писателю филологическое образование, на ваш взгляд? Ну, что касается писателем ощущать, я себя писателем не ощущаю. Нет, я ощущаю себя, вот когда надо куда-то идти выступать. И это такая нагрузка. Общественная. Нет, мне нравится общаться с людьми, конечно, и тут нет вопросов, но мне нравится писать. А вот считать себя писателем, это совершенно как-то странно. Честное слово, не очень понимаю. Хорошо, тогда когда не вы очень начали понимаю, писать что, просто? вообще не очень понимаю, что это значит даже. Вот. А писать, конечно, здорово, но вот. А когда что я... Когда начали писать? Когда начал писать? Значит, могу точно более-менее сказать, это было... Нет, ну, конечно, в молодости, да, стихи, вот, наверное, все пишут более-менее стихи. Ну вот. И я тоже грешил. Но никому их не показывал. А потом... Ну, первый рассказ я написал таким образом. Моя жена, присутствующая здесь, она была тогда крепко беременная, и я никуда не мог уехать. Это было лето, август, я никуда не мог поехать ни на какой сплав, ни на какую речку и так далее. Я ходил вокруг нее кругами, лето, жара, Москва. Я помню, вытащил письменный стол на балкон, не знаю даже зачем, но, наверное, там прохладнее было. Сел и стал, думаю, надо что-то написать, а я как бы все время пописывал что-то, но не рассказы. И стал вспоминать, а что было вот 10 лет назад ровно. И вспомнил какую-то историю. И написал ее. И получился какой-то рассказ. Там, на следующий день, через день я написал еще один рассказ. Ну, в общем, написал штуки 3 рассказа. Потом вызвал маму из Саратова, я сам родом из Саратова, вместе с моим другом. Мама стала кругами ходить вокруг беременной жены, а мы с другом уехали таки на речку. Вот. И я забыл про эти рассказы, и никому их не показывал, вот даже Жене не показывал. А потом прошло какое-то время, там, потом была журналистика долгое время, она как-то сублимировала, наверное, эту тягу к писанине. И потом почему-то вот, ну, когда я уже наелся журналистикой, она была долго, то я снова вернулся и достал эти рассказы. И некоторые из них даже опубликованы в книжке. В общем, как-то они ничего. В Китанде, да, Хотя впервые? в Китанде это вот в первой книжке, да. Так что вот таким образом, ну, случайно, не случайно, наверное. Филология, ну, филологический факультет я закончил Московского университета. Ну, конечно, помогает, наверное. Я не знаю как, но нет. Не мешает точно, да? Не мешает, не мешает. Виктор, мы сейчас находимся в гостином дворе в Москве. Только что в рамках международной московской книжной ярмарки закончилась встреча с вами. Вы презентовали свою книгу «Воля вольная», роман.
выпущенный издательством «Альпина». Вот во время встречи с читателем вы сказали, что следующей вашей книгой будет роман о первопроходцах, да? То есть связанное с освоением вот, Якутии, Якутского края или Ленского землицы, как тогда так называли, да? Вот, Виктор, вот об этом чуть-чуть подробнее. Ну, вот, или начнем так. Вот Якутия, что для вас Якутия? Вот само слово Якутия, что он, какие образы возникают у вас? Ну, я бывал в Якутии, в разных местах, на границе с Охотским районом, в довольно удаленных местах. Ну, это для меня очень интересный край, необычный, очень богатый. Не один раз бывал в Якутии, сплавлялся по реке Юдома, например, это на границе с Охотским районом Хабаровского края. Ну, я бывал в разных местах. Для меня Якутия — это огромная страна с очень разной природой. И природа Южной Якутии очень отличается от северной. Вот я мечтаю побывать, и, возможно, с вашей помощью побываю в низовьях Лены в следующем году, следующим летом. Ну, для меня это большая, обширная страна с богатой историей, и которая уходит корнями куда дальше, чем 17 век, конечно же. Интересная история. Когда я начал изучать первопроходцев, я думал, что русские первопроходцы привели лошадь в Якутию, но выяснилось, что все совсем не так. Вот. И вообще выясняется много-много очень интересного, самобытного. Ну, я только в начале пути, но мне это очень интересно. Это такая интересная часть России, действительно очень своеобразная, с интересным народом, по-моему, с очень умным народом, с очень знающим и очень умелым. И с очень, по-моему, гостеприимным и доброжелательным. Вот какие-то такие вещи, это не в плане какой-то лести, а я так чувствую. А в какие годы вы побывали в Якутии? В Якутске? Да. Последний раз я был в Якутске в 15 году. Да, в 15 году. А вот с какой целью? Проездом. Проездом. Летел из Охотска, и 3 дня специально просто мы ходили с экскурсоводом по Якутску, ну, хороший. Попробовали якутской кухни чудесной. А в целом, Виктор, у вас интерес к истории Сибири, да, не только вот Дальнего Востока, да. Вот, например, вот роман, который сегодня вы презентовали, это же посвящено именно истории Дальнего Востока. Да. А предыдущий роман, это вот последний роман, который я написал, это действие происходит в низовьях Енисея. Да, но я вообще люблю Сибирь, это огромная страна, очень разная. И мне приятно вот эту разницу понимать. Я неделю назад вернулся, ну, будем говорить, с верховьев Лены, из Жиганска, из Усть-Кута, где сплавлялся на лодке. И, ну, не знаю, мне это все очень интересно. Интересно увидеть своими глазами, потому что действие будет происходить в 17 веке, но река Лена с тех пор не изменилась. Вот, и то, что я буду писать, должно быть достоверным. А герой основной вашего романа, кого планируете герой? Да, главный герой. У меня чаще всего бывает несколько героев главных, и в данном случае тоже будет несколько героев. Вот. В том числе будут и местные национальности будут, значит, но я только в начале пути, поэтому, конечно, да, я не могу сказать. Но естественно, что будут якуты, что будут тунгусы, как тогда называли севенки, вот, ламуты, которые теперь называются эвины. Вот. Но там все-таки по большей части действия будет происходить в среде
русских промышленников, охотников, торговых людей, служилых людей. Ну и, естественно, это все пересекалось с местным населением. И это как раз интересная и не очень простая часть моей работы, но я надеюсь, что в Якутске я наберусь хорошего материала и живых впечатлений. Вот. Ну, Виктор, вообще вот в целом, если брать вот часть Восточной Сибири, Дальнего Востока, вот как они, вот современная литература отражены, жизнь Сибири и Дальнего Востока, на ваш взгляд? Знаете, я очень грущу по этому поводу, потому что у нас огромная страна, но вся литература какая-то, ну, такого большого, хорошего уровня, она концентрируется в Москве, ну, Питер, Москва, вот как-то так. А при этом вот каких-то имен сибирских писателей я не знаю. Ну, я знаю Мишу Тарковского на Енисея, да, там Васю Авченко из Владивостока, вот, но как других авторов, ну вот, а если они появляются, то они уезжают в Москву, вот, и какой-то вот такой региональной, хорошей литературы я не знаю. А когда я бываю на выставках региональных и там какие-то книги смотрю и покупаю, то обычно они как-то меня не устраивают. Они все с какого-то немножко такого местечкового уровня. Вот. Ага. А вот национальных писателей? Ну вот не знаю, Ага. не знаю, да. Но сейчас писателей просто очень много. Я и из московских писателей никого не знаю, а национальных, к сожалению, вот тоже не очень. Ну, сейчас, в принципе, проблема с переводом, конечно, да, вот кто пишет на языках национальных, на русский язык, да, но в последнее время еще есть сдвиги, да, есть программы, которые поддерживают перевод и так далее, но все-таки, наверное, это недостаточно для российского читателя. Да, надо, чтобы местные авторы, понимаете, местные авторы считают себя слишком местными, региональными, и тематику берут, ну, как бы, не выходя за рамки своего региона, и это неправильно. У литературы должна быть широкий размах крыльев, потому что, ну, тогда она большая литература, тогда она становится большой литературой. И совершенно не важно, о чем ты пишешь. Вот роман «Воля вольная», он написан на маленьком поселке на Дальнем Востоке, но люди его читают и говорят, что у нас происходит то же самое. Ну, может быть, это какое-то самомнение, но вот. И поэтому, мне кажется, местным ребятам, которые хорошо знают свою действительность, надо просто, ну, не робить и шире смотреть на вещи, и ярче ставить проблему и понимать, что, ну, люди везде люди. Да. Но в Якутии они такие, и надо этих людей писать с их особенностями, с их плюсами, минусами, ну, с их любовью к природе, друг к другу там, и так далее. Вот ваш роман «Вечная мерзлота» очень, мне кажется, сильный роман, да, вот, и «Вечная мерзлота», вот потом «Воля вольная», да, это переиздание, да, романа написано в 2013, да, первое издание, да. Вот, мне кажется, вот они чем-то связаны, да, вот само название, да, мерзлота, да, вечная, потом воля вольная, что-то вот... они о свободе. Да, вот, я хотел сказать, о свободе. Да, вот, о свободе да, человека, да. как человека, как твари Божьей, понимаете? Да. О проблемах взаимоотношений с государством, потому что в России эта проблема всегда была и до сих пор есть. Вот. И эти проблемы надо как-то потихоньку решать, надо, ну, нельзя оставаться в рамках какого-то далекого прошлого. Человек — это очень много, это очень... Тем более у нас столько разных людей. У нас столько национальностей живут, каждый со своей культурой, каждый со своим колоритом, и так далее, и так далее. Поэтому хорошо бы, если бы как-то это все потихоньку наладилось, ну, с любовью, а не с дракой. Да, ну, свобода для России, наверное, одна из самых главных больных тем, да, во все времена. Вот, а писатель, ну, такой немножко,
такой вопрос как бы такой глобальный, что ли, да? Вот писатель, кто современный писатель? Искусство для искусства, вот очень много тоже споров. Или литература должна как-то влиять, отзываться на какие-то события. Вот как вы считаете? Я думаю, что она должна влиять. Все зависит от задач, которые перед собой ставит автор. Ну, некоторые люди ставят задачи личной славы, например, личной известности, еще чего-то. Это пустая задача, по-моему. Вот. Но я исхожу из соображений, может быть, 19 века, когда значение литературы было важным, и не понимаю, почему оно сегодня не должно быть таким. Потому что, ну, как-то люди должны понимать, что происходит с ними, с их родиной, с историей и прочее, прочее. И кто, как не литератор, должен осваивать это пространство и предлагать людям какую-то свою точку зрения. Вот. Поэтому литература, думается мне, вся большая литература, на самом деле, всегда, автор всегда ставил, вольно или невольно, задачу не просто развлечения, но... Но, Виктор, нам пришлось прерваться по техническим причинам. Вот вы сказали, что писатель все-таки должен, да, вот, отзываться на общественно значимые какие-то явления, события. И вы тут упомянули 19 век, да, что вы воспринимаете литературу именно в понятиях 19 века. Или я неправильно вас понял? Правильно. Ну, вот тогда значение литературы было огромным для общества. Вот. И, ну, собственно говоря, и в 20 веке то же самое. Вот. Просто у нас потом была идеологическая уже такая литература. И не было свободы. Но мне кажется, что вся большая литература, она всегда ставила перед собой задачи не только развлечения, но и задачи такие важные, субстанциональные задачи, сущностные. Вот. Поэтому да, конечно. Надо ставить. А что? А зачем нас Господь Бог создал? Надо. Да. Вот сегодня, вот на встрече с вами, но и в целом на ярмарке, я вижу очень много молодых людей. И они покупают книги. Вот очень много говорят о проблеме чтения, да, что молодежь не читает, что бумажная книга отходит на второй план, сейчас больше людей пользуются цифровыми там возможностями и так далее. Вот, как вы считаете, что с бумажной книгой будет происходить дальше? Ваш прогноз, если так можно сказать. Я не знаю, но насколько я знаю вот ситуацию в России, ну и, собственно говоря, вот где у меня выходят книги, там во Франции, в Германии, там книги покупают довольно активно, и там бумажные продажи соотносятся с электронными примерно как 60 на 40, то есть 60% все равно покупают бумагу. Правда, там есть государственные программы, которые это все дело субсидируют, хотя книги там тоже не очень дешево стоят, правда, там зарплата побольше, да. Но я не думаю, бумажную книгу приятно читать. Хотя есть люди, которые любят электронную. Ну, появился выбор, все нормально. Ну вот итоги этой ярмарки все-таки, мне кажется, говорят о том, что молодежь читает все-таки, да? Вот к вам же подходили, получали автографы, да? Да. Ага. Нам надо писать лучше, чтобы она больше читала. Лучше надо писать. Да, очень правильно. Ну, Виктор, мы ждем вас в Якутске, Да, Якутии, спасибо. И, конечно, и пожелаем вам творческих успехов, именно чтобы вот ваша идея воплотилась в жизнь, да, как говорится, чтобы мы прочитали. Ваши слова да Богу в уши. Ваш Спасибо. роман связан с историей Якутии в том числе. Да. Спасибо вам, успехов и с презентацией книги, да, сегодня. Спасибо.